Поначалу мойщики окон кажутся какими-то мутными ребятами. Так, ну чё, готов? Михалыч, я тебе говорил, я первый раз, я высоты боюсь. Да не боись ты, смотри, скребок вот так вот ставишь и поехали! Ну, смотри, с 20 до 9 за секунду помыли. Кайф? Я не знаю, что вы там помыли. Я с 9 до 1 чуть только же не заморал все. Ты говорил, я боюсь. Ты давай не дрейф, бери давай скребок и мой давай окно. Фига себе, какая тёлка, смотри. Котик, Да. котик, а я у тебя красивая. Красивая. А так еще красивее. Да.